Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Давайте посмотрим, что же, кто же вам торопится. Король Пентаклей к вам торопится. Причем такой отшельник, с которым у вас, скорее всего, не было какой-то период общения. Да, была ссора или что-то у вас произошло, просто не писал, работа, дела. Ну, короли Пентаклей — это реалисты, материалисты, да. И вот он не появлялся и появится очень неожиданно. Звонок, письмо, смс, встретитесь в соцсетях, напишет вам еще что-то такое. Но некий король Пентаклей, который, вот видите, отшельник, девятка кубков, двойка кубков. Это приглашение на встречу, на свидание. Возможно, у вас тайные отношения. Здесь могут быть тайные отношения. Или мужчина, знаете, такой закоренелый холостяк, очень закрытый. Да, вот тяжело идет на контакт. Он появится, будет приглашать вас на встречу.